DualSense PlayStation 5. Короче, его подсоединяю. Сейчас соединю. У него 3 раза горит. И не работает. Вот. Раз, два, три. Короче, у него проблема с материнской платой. Где-то замыкание стоит. Где-то на коротком замыкании. Ну, сейчас разберу. И посмотрим, что не так. Все, он не рабочий. Разобрал. Ведем расследование, что у него может быть не работать. На ремонте он был. Вот здесь уже перепаивали. Сделали перепайку. Здесь. Нет, здесь заводской стоит. Эту сторону не меняли, вот эту меняли. Шлейфа. Да, может из-за этого тоже быть. Вот здесь шлейф, когда одевали и повредили. Если замыкание есть, он не будет работать. Но здесь тоже. Но здесь более-менее еще нормально. Ну сейчас будем смотреть, что не так. Так, ну все. Я полностью все отцепил. Шлейфа, все вот эти все, материнская плата, чисто отдельно подсоединил, все. Индикатор горит. Значит, все четко. Где-то у него просто шлейфа поврежденный, он ошибку дает. Ну, поменяю, сделаю. Вот он. Все, работает. Сейчас шлейфа поменяю, нового поставлю, и все четко будет работать. Поврежденные дорожки я отрезал. Здесь отрезал. И здесь отрезал. Ничего, будет работать. Поврежденные шлейфа я отрезал. Собрал. Ну все, вот такой красавчик получился. Почистил, помыл. Все четко работает. Круто? Ну, конечно, круто. Ставим лайк, подписываемся.